Давай. Всем привет! Вы на канале Family Kids. Маша, Влад, супер коты и собаки. Всем привет! Еще раз. Вы на канале Family Kids. Маша, Маша Влад, супер коты и собаки. Сегодня, наш... сегодня мы будем рассказывать по очереди страшные истории. Ну да. Ну, кто... Давай э, выясним, кто будет первый. На чикен дрекен давай... пальчик. Нет, давай черно ножницы бумажка. Давай. Камень, камень ножницы, ножницы бумага. Раз, два, три. Это что? Ножницы. А у меня камень, я первая. Ну ладно, давай. Отвинься трохи. Я для кеш. Первая исто... история про это село. Я колись, коли була маленька і в ладіки ще не їхала в село. Я тут просто гуляла і, і вночі я, я не могла заснути, я тоді редала. Я, я чула, що тут, ребята, бачите, отут, в этом саду, а там як шошо, моя кімната, в этом саду якісь були шорохи. А мне сегодня, кстати, ребята, ночью э, показалось, как будто э, как ее за окном ходит что-то огроменное. А именно сиреноголовый. Ну, оно не 12-метровое, оно как я. Это был трех-двухметровый гуманоид какой-то мне показалось. В общем, э, я слышу это, и я дуже испугалась. Я... Устрелеська. <ріст> Ні, до такого ще не дійшла. Я просто дуже сильно іспугалася. І знаєте, от дірку, які в мене тут в дивані, я тут заховалася, в мене там ще одна. А, я заховалася в етету. І вона, і я чую, як от... у мене тут труби є, бачите, внизу. Ребята, подождіть, я тут частку хочу взяти. Да? сиреноголовые? Ну, ну да, я возьму как его, красного сиреноголового. Вот такой вон, в общем, красный. А дивится, ребята, на фон. Там сиреноголовый э, ледяный, э, сиреноголовый э, обычный, обыкновенный и, и скульптурка. И Вот, я от по этим трубам, які внизу, таке что-то крабкается. Я еще больше испугалася. И знаете, вот эту дыру, яка у мене вот там, а я туди запряталась. Там уже немає ніяких труб. Я чула, як из этой трубы, яка тут, что-то таке двигается. Потім я почула, як кто-то отак. Вот в окно скребется. Я и очень испугалась, я там, я тут прямо заснула. На следующий день я вышла на улицу и решила подобраться в окна. А, я вижу, что тут на этих окнах, дивіться на вот этих, царапины. Вот такие, как у волка. Потом я это все рассказала бабе, и она рассказала, что тут ходят такие волки, какие который який я все провода на вот эти вышки залазит и разжирает провода и выключает свет а вообще он еще ходит до людей и шкребется Ну он кажется что он просто так лякает тех кто не спит ночи ну но он кажется что это мама, баба сказала что он нормальный но все равно он очень страшный был теперь Владикова история в таком Страшно. случае я прятался не за ту дыру, а под диван. чтобы тут была большая дырка, так-то она тут маленькая. <гум> в общем, эта история вообще страшная. В общем, Про я... сиреноголового? Нет, я, в общем, и шел в лес. Чую какие-то громче, громче сиреноголового. Иду, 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 дивлюсь, ручка чья-то отрубленная, причем валяется. Смотрю, написано Siren Head and хорн Потом я иду дальше, смотрю, а там огромное гуманоидное создание с высотой где-то 40 метров и или 45. Из ее вываливаются сиреноголовые, маленькие, причем четырехметровые всего лишь. Ну, она все равно выше тебя в тысячу раз. Не в тысячу, а всего лишь... Ай, на зараз. В общем, и потом это гуманоидное 45-40-метровое гуманоидное создание посмотрела на меня своей большой сиренкой прям и и потом зарала вообще через эту сиренку и я чуть не оглох я тогда был в наушниках и мне повезло и что наушники были новые а ты шел в наушниках слуха? слухал я ничего не слыхал тогда они были отключенные так, ну тогда, тогда трохи должны Ну Наоборот. Ну, и хотел чёрно. бы, говорят, что там какое-то существо, и, и, которое орёт очень громко и говорят, что туда надо ходить в наушниках. И потом ты, на голове побежали на меня. И, и я, я <с едва <с убежал. И, и я чуть не сдох. И, и в итоге... И в итоге история закончилась. И потом я узнал, что, что это существо, с которым я виделся, оно называется Большая Сиренка, либо Мегахорн, как на той табличке я говорил, было написано. Ну, Мегахорн это по-английски, а по-нашему это будет э, Большая Сирена. Моя история. Вот я вот тут, когда была маленькая тоже, я ходила вот тут по полю. Uh, ну ничего такого не было я просто ходила по полю uh, как я вижу, что вот там мы потом может покажем а если мы будем идти гулять вот там есть вот та ферма типа ну такие великий гараж. там какие то э, машины стоят или что там я забыла какие тракторы стоят вот и и там есть еще комбайн по скажу, я когда-то гуляла, я залезла на в... этот комбайн. Кстати, комбайн был заброшенным и нерабочим. Внутри его лежали струпики. Но это я, ш... я шучу, ничего там нет. А, вот. И я бачу, что из туда кто-то выходит. Ну, такие... В черном халате, ну, типа, в черной одежде. Я не придала этому значения. Просто ушла. Что ты дивишься по сторонам? Просто так. На сириков дивлюсь просто. Вот. Я... Но я не придала этому значению И пришла просто в двор. Я гуляла и с мячами. А точнее, и с пухом. Чего он так дивится? А, вот. Я просто гуляла, и я... потом я выхожу опять на город. Я бачу, что... я... я бачу, что вот этот человек, который выходил в черную одежду, он там и стоит. Он просто вышел и стал. И я пошла. И, я выхожу, и он просто так дивит, стоит и... Даже не ворохнулся из места. Я подумала, ну ладно, может он тогда ушел, а зараз опять пришел и так стал. Ну, я вообще не испугалась. Я дальше начала гулять с Арчиком. Потом, потом я опять выхожу, и этот чел, який... Что Че он делает? Потом я вижу, <говорит> <Потом я, говорит> <говорит> что этот чел уже... Вот там на поле вот так стоит, да? у поле и вот такая стежка. Да, я была на поле и стежка, вот. Да, блин. Вот. <говорит> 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 И, и він там стоит и дивится прямо наш двор. Арчик начал орать, блин. Арчик начал орать и побежал на этого чела. Ну, мне по... Что, что происходит? И побежал на того чела. А, вот. Ты чел, когда бежал, бежал Арчик, ты чел просто стоял и все своими огромными глазиками прямо в меня. Вот такими глазиками коричневыми, и которых не существует. Я шучу фиолетовые а глазики ее убили, и я для каш. Вот. І він просто стоїть, даже не реагує, що собака бежить. Як, як я бачу, що е собака, як вдруг, е була вже на середині поля, як вона вдруг почала скулити, побіжала, розвернулася і побіжала назад. А я бачу на цього чела, він отак держи руку. Показывай указательный пальчик. Он просто так, так став, поставил руку и собака просто развернулась. Я до сих пор не знаю, кто это и что это было, может какая-то тень просто показалась. Ну теперь я не боюсь, я боюсь Танисе. Теперь Владик. В, в этом случае я бы ему показал вот этот пальчик. Ага, он бы вот так тебе ручку показал и что? В общем, моя история. Я просто и по лужейке, забежал в колюшку и чувствуешь, что меня что-то засасывает. Потом смотрю вниз, а там гигантская пасть. Потом она меня засосала. Я смотрю, я в каком-то море гигантическом. Потом я не могу выплывнуть. Едва я выплывну и, и открыл эту пасть дебильную. Потом я вышел, и там стояло огромное гуманоидное создание ростом один это еще <Ничего> один метр. Это я квин. Даже меньше тебя один метр, это вообще мало. Даже меньше, чем ты. Вот ты метр тридцать девять или сколько? Вот воно, вот воно таке же самое, как ты, только вот тут сюда ты Оно смотрит на меня. Оно было оранжевого цвета. Оно было как жижа какая-то. Я потом вспомнила, что это SCP-999, то есть щекочущий монстр. И потом он защекотал меня. И я хихикал, я калкаш, <свечес> и потом я выкинулся <свечес> да, у ну, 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 выкинулся, это означает, что я пришел. Когда он пощекотал, и пришел, а выкинулся, это я так, как будто пришел, говорю, выкинулся. И, в общем, потом это я увидел, как ко мне подходит еще какое-то гуманоидное создание. Оно из питона. И у него ручки вот так стоят. У него башки, башка очень странная. Вот это оно. Я вспомнила, что это SCP-173 скульптурка. Я, я не решила отвертаться, иначе оно шейку мне свернет, то есть сломает. И, и мне будет капец, и, и потом через еще один день. Потом эта сипишка кому-то сломала шейку, и я быстро свалил от него. И потом, когда я отвернулся, я вижу, что она приблизилась. И потом я решил стрелять в его автоматика и потом она и, и развалилась на части там лежала записочка там где было написано сверни шею когда отвернется моргнет или еще что-то сделает вот и все каш теперь моя а, дуже длинная история ну интересно и даже страшная по два раза мы поехали. Э, ну, у нас не было света в Киеве. Мы поехали э, в село. Мы просто едем, едем. Э, ну, приехали. И вот, мы приехали. Эта история есть на канале уже. Наверное, если я Ютуб не удалил. А, вот, мы приехали и тут тоже не было света. Мы подумали, ладно, потом включить. Ладно, потом включить. А, мы, мы просто ждали. У меня было на, на, телефоне, оста... у меня на телефоне оставалось 50% вещей. На планшете у меня 30% осталось. Я, я ждала, ждала, пока мы включить там свет. Вот. И мы так... Мы ночевали, и на следующий день не было света. Все равно не было света. А, блин, платик. А, мы, вот, не было цвета, просто не включали. Мы, мы чули, что в ночи что тут ходите, так что -то. так. Вот сейчас я покажу. Так, поставь на паузу. <room> Ребята, ставьте лайки, иначе вам эта скульптурка шею сломает. Поняли? О, подписались. Ну все, не буду ломать. Вот, дивиться, какие были шаги. Ooh. Вот, вот такие, за окном, вот так. Да, вот такие. Вот. Мы ночью проснулись, Владик первый проснулся, вот, и он начал орать. Он сказал, кто там, что пойдет? Вот так орал. Какие бабки, алки. Потом я пришла до его, и, и он мне, Владик, рассказал, что тут кто-то чопа. Я сказала, что я тоже что-то слушала, слышала. То вы решили дальше э, лечь спать. Мы встали, и не было света, все равно. Мы, мы пришли до соседей и спросить, есть там светло или нет. И... А у... они сказали, что их тоже нема. Мы, я подумала, ладно, может включить, может это что-то там случилось все-таки. А вот. Вот, ну, я позвонила мамасе, чтобы она приехала в село, потому что я не хочу тут сидеть сама и без Света. А, вот. Она приехала. И не было как раз то, где Света. Я не знаю. У меня уже оставалось на телефоне а, буквально 3, 45%. Это тоже, это тоже мало вообще. Мама взяла пауэрбанк. То мы, она зарядила цей пауэрбанк. То мы успели трохи зарядить. Mm -hmm. Телефон и планшет. Планшет у меня уже... Да, у меня уже осталось 15 процентов. А, мы потом вечери, вечери, а, в вечер, смотрите, вот видите, вот там, ну, ребята, вот там есть дом, да вы Вот там есть дома, вот там где-то. Вот там, где озера, и вот тут вот так есть дома. И с коня коньок... обтекли. Брюсселс Крайз, Та Владик, І дивіться, ще там город у нас то там є ще такі сусіді. Там все село в домах. І я дивлюсь, що у них там є світло. Навіть там, які є світло. Тільки в двох домах немає світа. В сусідній і в нас. Ми прийшли до сусідів і казали, що ну, чого в нас немає що може вони щось знають. Вони сказали, що вони нічого не знають. І потім ми лягли. Мы на... в этой ночи тоже такие слышали. Только мы сначала где-то в час ночи мы слышали топоты, а потом мы просыпаемся из таких в окно а в три часа ночи. А, вот об... Это будет последняя история, что сейчас. А нет, ты еще потом расскажешь. Киевский. Я пока как я поверяюсь, как океаш, вот, и ну хоть, а, не, а да я заявила. А, мы пчелы вот эти скроты, и Владик, Есть, и Владик, Опять заорал, мы, пришли до, мы пришли до его и, мы, и, мы пришли, и мы пришли и там побачили, что он орет. Мы... Потом я почула в себе в комнате такие же самые строки. Я просто а, вышла из комнаты, побежала, смотрите, на вот этот коридор. Вот. На этот коридор побежала. Потом баба, баба еще спала. Потом бабе начала это скрутить. Ох Она проснулась, и, и мы просто забежали до ее, так сказала. Баба, баба, выходь, выходь, тут, выходь. Мы просто даже не сказали, кто это, мы просто запинались. Она встала, Ладь, как дошла, а и чула, как вот это гуманоид, или что там, э, шкреб... в, э, векна. И мы, мы сидели на этом коридоре, ждали, пока это все закончится. Дождали аж до 5 утра. Представляете, мы на коридоре просидели 2 часа. А, вот потом потом мы э, заранку пошли посмотреться тут на дороге машина и вот такая толпа людей оказывается у них тоже выключилась свет и они тоже такие слышали что у нас скрипело а, вот и воно... все подходили и казали когда свет включить эти электрики, казалось, что они сейчас ремонтируют, потом нам дали свет, мы подзарядились, и мы тогда, в тот день должны были выехать, а уже в Киев поехать, вот, мы, мы уже собирались, как... а потом на... И до нас пришла соседка, и сказ... ну не вот эта соседка, были дома, а другая соседка, а, вот, и она пришла и сказала бабайке, что типа, а, будь осторожна, ты же сама оставляешься дома. У меня, кстати, дома. бабайка тоже в башке есть. Соседка в башке у меня есть. Вот, и она вот так она сказала, что надо быть осторожно, потому что вот папа же сама живая уже, вот и потому что мы же уезжаем, и она сама тут уже а вот такие робится ночью, вот потом э, прошла ночь и баба звонит нам и каже, у нас так и она каже, вот так у нас такие сегодня ночью было я проснулась от стуки в дверь и скрепито в окно вот Бабушка себе стучи, блин. И скроби в окно. Я встала и я, чу... и я зашла в туалет, чтобы попипи. И, и чула, как вот этот два вот так э... стучит двери и скребает в дверь. У нас сильно дверь, так что она не пропустила эту тва. Она вот так скреблась и одновременно стукала в дверь. И баба дуже испугалась, и она просто зашла в мою комнату и просто лягла спать. Как она просыпается в 4 часа ночи, и как ей в это окно шкребятся, Это два как будто отслеживает Тварька его как будто отслеживая ей. Она пришла в Владиковую комнату, потом она слышала пит, пиво пятого утра, как у ей в окно так стучать и, и такие звуки. Вот такие звуки я начула. Она просто не продала этому значению, она просто встала, попила воды, забралась, она подумала, ё-моё, я не, я не высплюсь сегодня, в 5 утра встала раньше. Потом она оделась, и ей дуже сильно захотелось спать. Она проснулась в 7 часов, уже было рано, ну, уже не было таких чудных, все было уже нормально. Все уже было нормально. И, и, коли, и, и как он, она рассказывала нам, что скребется. Когда она вышла из хаты, э, хаты, она побачила, что дверь просто. Вот, дверь. И она, она на полу валялась. Она прям рас, и такая дырка. Можно уже подивиться, что тут в коридоре. А вот там робится в коридоре уже можно дырка в, в двери мы она позвонила нам сказала что рассказала це и сказала чтобы мы приехали потому что тут дверь вот такая наш не останется так а будто из этой дверью Но мы сказали что хай в кухне поспеть потому что мы не сможем мы зараз приехать и у нас работа она так и сделала. в кухне, просто закрыла двери и спала в кухне. В хату она не вышла, потому что дверь, все, можно уже было подивиться нормально. Вся, весь дом так вокруг, она все было царапана. И именно стены, они были очень обцарапаны, и даже это, это, это кирпичи, и они очень сильно были обцарапаны. Вот один кирпичик вообще уже упав да и вот у нас рассказывала оказывается нам потом рассказал мэр деревни сказал что это был волк який гум, нет гуманоидный Стоп, тут, волк у нас же нет мэра в селе это ж явный а -а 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 -а. Розказала, що у нас е э є такі в стілі, такий волк, гуманоїдний, можна сказати. Він не як волк ходить, а він отак, як чоловік ходить. І він отак е до когось, отак від першого дома, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий десятий, отак іде. І ну, ми перші. І от, і ми нам першим залишилися. Він отак чотири дні за нами ходив. Потім через 5 днів він вже Ну, Ми ще чули такі я у у і такі шаги. Отут, де плітка, де у нас кухня і хата. І тут плітка. І тут він отак ходив. І у нас тут е, хата і такі окна. Окна. то можна було, він може заглядував, в окна. Но ну, он ходил и выл. Потом через 7 дней, то есть через неделю, все уже перестало. Ну что, все? Ладик, не шуми. А то волк придет, да и гуманоид. Вот этот гуманоидный волк, он вот так по этим залазил, вот так, вот так цеплялся и перегрызал все провода. Вот так просто перегрызал, потом перейдет на другой провод. И за этого не было света три, дня. два с половиной дня не было этого света. Вот. Ну, тогда еще такой сильный ветер был, это капец. Все подумали, что это просто ветер, а это волк этот гуманоидный. И он может прямо до вас, если вы даже в другой стране, в любой стране, он может до вас прийти. А если будет осенний день и с ветром, он может прийти именно до тебя и скрепить твои окна. Да. Вот. Так что подпишись, чтобы а он не пришел. Да, подпишитесь и поставьте нам тысячу лайков. В, в общем. Блин, что я хотела сказать? Если, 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 вы в Украине, то, то, то надо, чтобы этот волк пришел в Россию, потому что он, там Путин дебильный, той, он начал войнушку. И что вы не в России, то надо, чтобы твои волки туда пришли и, и разодрал мозги того Путина и убил его нахуй. Это уже лишнее. Сейчас спасибо за россиян. В общем, моя история. Это мне рассказал какой-то чел. В общем, это они били в лагере. Там был возле лагеря Тубзилет. И, в общем, два чела пошли в Тубзилет. Потом они, когда. В один Тубзилет, два чела. Нет, там был дв... один Тубзилет с двумя кабинками. Они, они пошли туда. И там они увидели, Сью? и Себе. потом они увидели гуманоидного кота и, и с черными лапами, и, у которого ну, лапки били в него белые, эти били перчаточки, и потом он сказал что-то, и потом он убил их. Ну все. В общем, вы были на канале Family Kids Маша Влад, Супер Коты и Собаки. Всем пока. Выключать? Да.